Всем привет! В этом видео я покажу вам подборку простых ремонтов, каждый из которых, по моему мнению, не претендует на полноценный ролик. Итак, в этом ролике вы увидите ремонт акустической системы 2.1, ремонт детского ноутбука и ремонт джойстика SNES. Всем приятного просмотра! Пока.
Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки или дизлайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Пока!